Слышно нормально? Да. Ты от нас уходил. Значит, есть что скрывать. Я скрывал только душу от черных законов. Ты разбойник, что думает бедная мать, что спасла от продажи твой крест золоченый. Ты же продал свой крест, ты же предал всех нас. Нет, не продал, в ломбард я отнес за копейку. Той копейкой я, мать, от погибели спас. Я нашел ей лекарство, от смерти лазейку. И сидела она у пустого окна, возвращенья ждала непутевого сына. Только ей не понять, что дорога одна, что меня, как змея, поглощает чужбина. Без креста нет на Русь мне дороги назад, а с крестом мне бы не было жизни на совесть. Только вслед купола мне печально глядят. Возвращайся, коль душу свою не уморишь. Отражается свет в моих черных зрачках. Болью рву на груди я льняную рубаху и запекшийся крик на иссохших губах. Не позволь пасть во тьму, лучше сразу на плаху. Я ладонями выскреб ошметки души, я протягивал к небу их слезы, роняя. Лучше так забери, я не стану грешить, я принес себя в жертву, и вот умираю. Но услышал я слово, как гром над собой: оставайся. И пал я, как дерево в бурю, а очнувшись, увидел, лежу головой в море ржи и под морем звенящей лазури. Оставайся, ну что ж, я побрел сквозь поля, улыбаясь, как детям, некошенным травам. Полнокровная Русь привечала меня, непутевого сына, в зеленых дубравах. Вот блестят купола, только слезы из глаз мне увидеть спокойную яркость мешают. Но еще не один день сгорел и погас, пока шел я путей и дорог не считая. Вот и город белесый, как прежде немой, отражающий рябью глухого канала. Сколько минуло лет, все, что было с душой, а душа только шепчет, что время настало. Я вошел в этот дом, скован дрожью огней. Я увидел ее в этой комнате сонной. Она шепчет: сынок, ты вернулся ко мне, надевая на шею мне крест золоченый. Спасибо.